Вот такой сегодня Renault Scenic 2, 1.5 дизель 2005 года. Проблема какая? Не работает печка. Печка почему не работает? Потому что горел провод. Пришлось немного разобрать, снять бардачок, патрубок воздуховода, немного панели разобрать, вот это все и прочее. Вот. Регулятор печки находится вот там, но я его уже вытащил, а он уже совсем веселый. Отгорел провод нахрен, расплавился. То есть тут уже кто-то его ремонтировал, до этого уже он отдельно пины вставляли, разъема нет уже, а тут вообще подгорело. Сейчас будем снимать его, откусывать и как-то смотреть, что с ним дальше делать. Пока ситуация на данный момент такая. Ну вот пациент на столе. Такая ситуация. Провод обуглился, расплавился, был плохой контакт, и это он отгорел. Сейчас будем его, как сказать, дефектовать и может впаять его туда нормально. Хотя сейчас разберемся. Приходится такие манипуляции делать с этим. Уже абсолютно не хочет вылазить. Все заплавилось, надо выкусить и припаяться напрямую провода. Тут просто жопа. Все заплавилось, все слиплось. То есть хана. Как тут может работать печка, если контакты они выплавились с самой платой уже, то есть и они черные, не было контакта и начались греться провода. Вот. Работаем дальше. Вот так все запаяли провода через пины, эти же зачищенные напрямую. Будем собирать. Так, собрали машину. Сейчас будем пробовать печку. Первый режим, второй скорость. Максимально. Все работает. Как-то так. Все, машина отремонтирована, все собрано, готово к сдаче.